5000 калорий для меня много будет, но кое-что мы сейчас попробуем. Галеты. Галеты, они такие хрустящие, сыпятся. Кстати, запах классный. Люблю перловку, обожаю. Идеально. На посту не до ресторанов, все должно быть быстро, вкусно, сытно и, главное, под рукой. Впервые в Кыргызстане начали производить отечественный индивидуальный рацион питания для военных. О том, что в него входит, какие критерии необходимо было соблюдать, разбираем вместе с заместителем генерального директора Кыргыз Агрохолдинга Эрмырзой Давыдовым. Килокалорий должно быть не менее 4125 килокалорий. Здесь 4000. Здесь у нас 5300 килокалорий. Мы больше сделали. И некоторые продукции больше граммажа сделали. А это так случайно получилось или специально? Да, случайно получилось. Потому что там, например, в перечне написано повидло 45 граммов. Мы именно 45 граммов не смогли найти. Нет у нас, которые делали по 45 граммов. Мы нашли по 20 грамм, положили 3 штуки, и получилось 60 граммов. Проблем было много, потому что это первый раз было, пилотный проект был. Там в перечне есть таблетка дезинфекции воды. Также есть в перечне комплект набора для разжигания вот этого консервы. Сухой спирт должен быть. В комплекте 4 штуки. Там портативный таганок есть. Вот с таким таганком должно было и сухой спирта 4 штуки. В Кыргызстане они у нас нету. Мы начали искать в России, нашли, заключили контракт с ними. Нам сложно было найти логистику. Оно, оказывается, входит в группу опасности номер 4. Возгорающиеся. Да. Наша логистика в Кыргызстане, оказывается, никто не возит такие опасные грузы. Нам сложно было найти логистику, потом еле-еле одну компанию нашли, через них привезли сюда. Также таблетка дезинфекции воды тоже у нас в Кыргызстане не было, мы в России еле нашли и оттуда заказали. То есть больше было вот с такими практическими предметами, да? Да. Тут именно пищевой части все отечественное, кроме паштета. Паштет тоже, оказывается, у нас в Кыргызстане никто не делает. Готовим проект распоряжения или проект Кабинета министров постановления, чтобы это как и национальная безопасность. Все государства свои сухпайки, индивидуальное рационное питание сами готовят. Может, это будет частная компания, может, это государственная компания, но сами готовят. Кыргызстан до этого только закупался. Поэтому здесь стоит тоже вопрос продовольственной безопасности тоже стоит. Плюс стоит вопрос национальной безопасности. Мы же не знаем за рубежа, какие продукты к нам придут. Поэтому мы это сами должны будем производить. А вот если не секрет, какова себестоимость такого рациона? Себестоимость мы по гранслужбе сделали 1495 сомов. 1495 сомов. Там у нас есть небольшая маржа у нас там. Это чисто наши расходы, потому что заработная плата. Вообще Кыргыз Агрохолдинг цель не заработать, а помочь нашим сельскохозяйственным фермерам. Изначально, как и в наших соседних странах, у них одна коробка, и все продукты положены в одну коробку. Там не поделено на завтрак, обед, ужин. Погранслужба попросила поделить на 3. По их инициативе мы так и сделали. Поделили на 3. Дизайн мы сами разработали. Кулязык — это и есть сухпайок. Только на кыргызском. На кыргызском. Только наши предки воевали, у них были продукты питания сушеные. Это вот мясо сушеное,
Это все вот этот набор они назвали гулязык тогда. Ага. Мы поэтому такие названия поставили гулязык. Это суточная норма для военнослужащих. Если военнослужащие выходят на боевые учения, в поход или же в полевых условиях, им должны дать вот суточный рацион питания, чтобы солдату удобно было. Есть ручка, и завтрак начинается снизу. Чтобы потом его просто убрать. Да. Это вот завтрак. Ага, такая герметичная. Тоже завтрак, тоже в вакуумной упаковке. Ага. Что входит в завтрак? Это вот галеты. Вот то, что вы говорили. Это, да, галеты – это вместо хлеба. Это батончики, сливки, кофе. Это для дезинфекции воды 3 таблетки. Одна таблетка дезинфицирует литр воды. Здесь 3 таблетки. Это вот на обед и на ужин надо будет оставить. Это аскорбиновая кислота. Это вода ветроустойчивые спички. Я, кажется, видела такие. Их в воду окунаешь, они не гаснут. Да. Ага. А это вот разогреватель портативный. И вот таганок надо будет этот чуть согнуть, и вот этот сухой спирт поставить, зажечь. Вот этот сухой спирт будет гореть где-то 10-12 минут. Это вот достаточно, чтобы разогреть? И разогреть его будет достаточно. Это 4 таблетки для 4 консервы. Его будет потом надо будет солдату оставить. Понятно, то есть спички, таблетки, это вот то, что еще будет применять. Еще будет, да, применять. Здесь сухая салфетка, ложка, влажная салфетка и сахар. Кстати, мне кажется, я такое уже видела, сахар в кафешках у нас. Мы сейчас вот эти все продукции будем брендировать, как на этом Кыргызагрохом здесь написано. А вот батончик вы производили или тоже какая-то компания? Это есть компания, которая производит. Мы у них закупаемся. Ну, попросили Они, индивидуальные. Они не только нам делают, они многим, оказывается, делают. Наши очень известные компании тоже у них, оказывается, заказывают. А вот, кстати, пластик, который используется для упаковки, он разлагается? Нет, не разлагается. Все командиры дают поручение, чтобы все свои мусоры обратно привезли. Потом это перерабатывается, да? И потом этот мусор выбросить. Так, обед. Обед самый калорийный. Армейские галеты во всех и завтраки, и в обеде, и в ужине есть. Потом вместо хлеба его используют. Здесь тушеная говядина. И здесь каша с говядиной. Это как плов. Классно. И этот сок. В обеде у нас тоже батончик, пастила, чай, рисовая каша. И здесь также набор. Здесь ложка и этот нож тоже есть здесь. Согласно постановлению, перечень тоже написано нож. Влажная салфетка, сухая салфетка и сахар. А вот говядина дополнительно для того, чтобы больше насыщения было, да? Да. И сок. Это вот обед. Но если честно, одного тушеного говядины хватает. Ну да. Я уже кушал, пробовал. Вот можно наесться, да? А вот вы сказали, что отечественный производитель, где делают такие консервы у нас?
Это мясной комбинат Адвашет. Мгм. На рыне делают. У нас один такой комбинат или несколько? У нас таких, кто консервы делают, есть несколько компаний. Но именно кашевую говядину, именно гречную говядину, именно вот с таким консервом, который открывашкой, Кольцом. только Адвашет это, оказывается, делает. Мгм. Только они делают. Все другие компании, мы когда им запрос сделали, все сказали, что они не смогут такое сделать. Только Адвашет согласился, что сможет сделать. Мгм. А почему, кроме чая, здесь еще сок? Это вот согласно постановлению, там написано, что сок должно быть 200 граммов. Понятно. Поэтому Сладкий. 200 миллилитров сока, оказывается, должно быть согласно перечню продуктов. Поэтому мы обязательно... И вот там и пастила написано 50 грамм, батончик написано 70 грамм. Поэтому мы на 2 поделили. 35 грамм и 35 грамм. И ужин. Также ужин: ложка, сухая влажная салфетка, сахар, галетка и вот варенье. Не знала, что у нас такие делают. Да, наши делают. Классно. Тут мед получается. Это мед 20 граммов. Это этот Абрикос. абрикос, яблоко и этот слива. Согласно постановлению, варенье должно быть 45 граммов. У нас только по 20 грамм, оказывается, делают. Если мы 2 положим, то получится 40 граммов. Поэтому нам пришлось третью добавлять. И 60 граммов получилось. Чай на ужин. И этот мясная перловка. О, это вообще... Мясная перловка. Это вот. И вот паштет. Это единственное вот, у нас не отечественное. Это вот мы взяли, заказали с России. Вообще планируется в будущем на больший поток пустить? Потому что, я знаю, у нас есть любители, там, допустим, Есть. охоты, рыбалки. Я Да, думаю, они тоже заинтересуются такими. Есть идея. Мы сейчас, дай бог, пару оборудований купим. Будем поставлять на наши вот эти охотничьи магазины. На этом планы предприятия не ограничиваются. Кыргыз Агрохолдинг планирует расширять производство индивидуальных рационов питания, чтобы в будущем полностью обеспечить ими все силовые и экстренные ведомства страны. Также, как госпредприятие, холдинг играет ключевую роль в укреплении продовольственной безопасности и создании устойчивого спроса на продукцию местных фермеров. Берегите себя и свои деньги, а также подписывайтесь на наши социальные сети.